отец а. епископ разрешил мне сказать может быть долго присядьте. ваше высокотое священство <с> Много уважаемый архиепископ Папский Нунси, дорогой отец-епископ Йосиф также, дорогие собратья-священники, сестры-монахини, дорогие гости, которые приехали из-за рубежа, дорогие паломники, которые прибыли из других городов, наши прихожане и друзья наших прихожан, дорогая греко-католическая община нашего города и других городов, дорогие наши прихожане. Мы с вами являемся свидетелями чуда. И это определение я говорю не потому, что вот красиво бы так сказать. Я это говорю от полной стопроцентной уверенности в том, что это значит. Так по-человечески, практически можно было подумать, это невозможно. Ровно 10 лет тому назад, 1 мая 2003 года, первый раз прибыл к нам наш отец-епископ Иосиф. Это было после того, как уже в течение года я посещал Сургут и уже несколько на то время городов Севера. Все началось с одной семьи. Мы встречались на квартире Будаковых. Встречались в столовой. Я не забуду, как первый раз после этой мессы, на которой было семь человек, из них четыре умели перекреститься. Я сказал, что приеду еще через месяц. Они, наверное, думали, что я приеду опять через год и будет большой праздник. Но я просился через месяц, и так все началось. А через год уже был у нас отец епископ, и нас было тогда в 10 раз меньше, или даже еще в больше раз меньше, чем сейчас. Нас было тогда каких-то 40 с небольшим человеком. Но тогда нам казалось, и мы были уверены, что нас так много. Поэтому отец епископ сказал, присутствовал также отец Иван Олега, помните, это была такая сборная Римо и греко-католические священники и сбор на католиков тогда. И отец епископ сказал, отец Ярослав, зарегистрируйте приход и постройте храм, пригласите меня на освящение через пять лет. Уж простите, мы немного Потом был процесс длительной регистрации. И хорошо, что в России действуют такие слова, как Москва. Такие слова, как Папа Римский. Когда после двух лет постоянных возвращение документов из-за того, что запитание на том месте, и надо по-новой переделывать все. Я сказал, что вот напишите мне, что мы не получим регистрацию. Мне уже все равно. Я и так эти москвы передаю в Москву, эти документы. И дальше уже Москва. А зачем Москва? Давайте как-нибудь так. И стали со мной договариваться. Через две недели была регистрация. Потом несколько лет, а именно... Два года мы получали документы, мы получали разрешение, участок этот земельный. Три года занимаюсь вплотную, день от дня, справка за справкой. Три года разрешение на строительство. И вот сегодня мы здесь. И в России мы все знаем эту поговорку, она очень правдива в отношении к нашему храму, глаза боятся, руки делают. Конечно, еще кое-что осталось завершить. Это кое-что, это действительно всего лишь кое-что по сравнению с тем, что уже позади. Но это кое-что, это тоже еще очень много. Обычно так бывает, что когда уже цветы на удар ставятся, то потом уже эта проблема только наверное настоятеля и тех приближенных, кто знает, что такое кое-что, чтобы завершить. Но это чудо произошло, поэтому мы благодарны сегодня вместе Богу за это. Если бы перечислить всех, кто участвовал, и все участвует в воздвижении этого храма, список был бы очень большой. Если говорить по принципу кто больше дал на строительство храма, то больше всего мы получили от Папы Римского, от Папского престола, примерно пятую часть стоимости строительства. Мы получили поддержку от из Германии фонда, примерно шестую часть строительства, от Кирха и Нот примерно восьмую часть строительства. Еще от нескольких фондов из Польши я получил для нашего прихода поддержку от около 400 приходов, от совсем символических до более крупных пожертвований. Я получил пожертвования от для нашего прихода на строительство и были перечислены на счет нашего строительства около 1800 индивидуальных пожертвований. Это люди не обязательно богатые. Это очень много, очень часто бабушки, которые в пересчете на рубли. Вот сходили на почту там, и чтобы перечислить пересчете на рубли, 200 рублей, 100 рублей, 500 рублей. И, конечно, наши собственные пожертвования. Прихожане собрали тоже за несколько лет строительства значительную часть средств, которые необходимы были для расходов. У нас еще остался долг по отношению к фирме, но я благодарю, что присутствующий здесь директор, которого мы услышали вначале, порадовал меня. Отец Ярослав, не бойтесь, мы будем строить до конца, а потом как-то вот по мере возможности, вот, то есть Естественно, я знаю, и Бог этим чудом, что мы здесь находимся, это в очередной раз доказывает, что этот храм очень нужен здесь, очень к месту и ко времени, пока единственный такой большой на севере. И пусть этот храм Объединяет нас. От души, от имени всех нас. Благодарю каждого, кто своей молитвой и своим пожертвованием участвовал и участвует в этом благом деле. Пусть наш покровитель, святой Иосиф, украшивает своим заступничеством, чтобы каждый, кто будет этот храм посещать, почувствовал здесь присутствие Бога. Хотелось мне с самого начала, я об этом молюсь, будем стараться до конца. Уже что-то вот видно, но будем стараться до конца, чтобы каждый себя чувствовал в нашем храме уютно. Чтобы каждый, кто зайдет сюда, понимал, что церковь, это мой собственный дом. Я брел из-за огромное количество людей, с которыми я познакомился. Здесь очень добрые люди. Я благодарю Бога за то, что у нас вот Бог дал нам хорошую фирму, что все, кто строит, строители, многие из вас здесь присутствуют. Я это вижу, я не каждый раз сразу хвалю, так на всякий случай я не сразу хвалю, но я вижу, как вы стараетесь. Я вижу, как вы почти могу сказать, вашей работой молитесь уже в этом храме. Вот. Как приятно сейчас посмотреть, что эти карнизы все-таки такие ровненькие. Кто их делал, знает, как мы этого добивались. Спасибо всем. Пусть Господь нас благословит, и всех после приглашаем на Фуршай.